i'm fine Последний решающий матч, с каким настроением команда подходит к этому поединку и в, в каком тонусе, в каких кондициях? Ну, все нормально. Пустового, ничего страшного. То есть все 12 человек в составе. Он сейчас начинает тренировку. Посмотрим, в каком объеме завтра сможем его использовать. Но желание есть. Если вы слышали, я начал тренировку, говорю, жалко что завтра все заканчивается потому что вроде так уже как-то за два месяца мы как большая семья и привыкли друг к другу к разъездам и к этому образу жизни который мы ведем жалко что это завтра будет заканчиваться мне кажется что команда сейчас в нормальной готовности уверена, мобильна все в порядке команда осознает важность поединка ну конечно, все профессионалы, все взрослые люди все понимают. И самое главное, это психологический барьер преодолеть, потому что команда Словения уже там, они будут играть расслабленно, при любом результате они уже там. А нам надо выигрывать, поэтому тут будем работать, все будет в нормально. Вспоминая первый матч состояния, что сборная Украины. Я понимаю, что вы не будете рассказывать секреты, но что надо изменить, что не получилось в противостоянии первого матча? В, ну, в первую очередь не получилось э -э, нейтрализовать сильные стороны. Их. Это первое, мы говорили на собрании, это львиную долю очков они забывают с быстрого прорыва или с быстрого нападения. То есть мы не смогли остановить переход от защиты в нападение. И это была проблема очень большая и э -э, не смогли справиться с драгичем. Мы вроде бы с Гороном справились, а с Зороном не справились. То есть, ну, на сегодняшний день двух игроков не будет, насколько я знаю информации. Не будет э, Драгича и не будет Плазича. Э, а остальные приехали, поэтому у них широкий состав. Есть молодые игроки, интересные. Так что я думаю, это произойдет без, для них произойдет без болезней. Насколько уже физически после четырех выезда практически готова наша команда восстановилась или нет? Это пока смысла нет. Очень тяжело, конечно. Очень тяжело ездить с двумя перелетами. Мы играем, получается, четыре игры играли на выезде. Ну, для примера просто говорю, что сборная Болгария играла три подряд матча дома. Я не понимаю, как это жеребьевка делается, но в самые ключевые матчи Болгария играла дома три игры. А мы играли 4 игры на выезде. То есть равноценно, ну, равноначально мы не в равноценных условиях. Но нам не привыкать. Поэтому я думаю, что за то время, которое команда сейчас провела, и мы имели тренировку на следующий день после игры, после Косово, у нас был тренажерный зал. Все игроки пришли и работали. Поэтому я думаю, что мы в нормальных кондициях. И у нас широкий состав, если вы посмотрите по статистике, больше 25-26 минут практически никто не играет. Редкий случай там под 30 минут кто-то играет. Стараемся использовать большую ротацию. И если вы заметили, у нас нет ярко выраженного лидера, на который там постоянно из игры в игры дает стабильный результат. Мы ищем, у нас все игроки индивидуально сильные. И кого пошла сегодня игра, ищем тех людей. Поскольку команда играет ну, фактически днем, то завтра больше будет отдыхать перед матчем, чем... Не, утром тренировка обязательно. У нас есть график. Сегодня тренировка в 4 часа, то есть для нас это тоже удобное время, как и игра. Поэтому утром тренировка и вечером днем игра. Ну и трибуны все-таки дворца спорта, как они будут влиять на результат, на исход матча, как они могут повлиять? Вот тут даже не так много зрителей было в Литве, но поддержка, безусловно, она существенна. Вот мы играем практически, ну, На чужом поле четыре игры играли и приходили, ну три игры и полный зал и болели против нас. Конечно, хотелось бы, чтобы пришли и поддержали ключевую игру, поддержали команду, поддержали Украину. Еще обращали внимание на ситуацию в других группах? Там законно, только победа или... Очень сложно подсчитать. Если вы мне подскажете, я с удовольствием бы... Есть кто, -то, кто подскажет. Я знаю, что вы очень, на дос... самом деле, очень... Очень много вариантов. Дела. Поэтому я говорю, и такая ситуация, что можно и проиграть две игры всего, а в другой подгруппе команда проиграет три игры и попадет. То есть мне кажется, там немножко неправильно это сделано. Но не мне решать. Поэтому не считал и... Настраиваемся только на победу. Ну а в этом случае все-таки как тренировать для команды, как вы считаете, это плохо или хорошо, что мы играем чуть ли не самое первое, а все остальные уже будут знать, как мы сверлились. Не, ну я удивлен, честно говоря, да. Я привык считать, а не от кого, не привык зависеть, я привык считать, что все, все зависит от нашей команды, а не от кого-то другого. ამ ნექტარი გიბერებს